письмо Деду Морозу? Опять? Сиреноголовые! Картун Кэт! Прячемся! Оторвались! Полина, они повсюду! Прячемся! Эльф, помоги, нам нужно написать письмо Деду Морозу! Привет! Мы хотим заказать подарок, но нас преследуют сиреноголовые. Что делать? О, пишите мне письмо, и пусть все ваши желания сбудутся. Спасибо, вы нас спасли! Пока-пока! Письмо Деду Морозу! Дорогой Дедушка Мороз, подари мне собачку! И чтоб сиреноголовые исчезли! Написали письмо Деду Морозу! Ура! Наше письмо готово! Отправляем Санте! Ура! Эй, спасибо за помощь! Спасибо! Полина, они повсюду! Они добрались до торгового центра! Убегаем на паровозе! Едем! Мы сможем оторваться! Спрятались! Здесь сиреноголовые снова! Они нас преследуют опять! Они здесь! Картун Кэт! Спаси от сиреноголовых! Помоги нам! Они повсюду! Сиреноголовый, елкоголовый. Давайте с ними дружить. С Новым годом вас и Рождеством! Вот это приключение получилось! Алинка, а ты играешься? Смотри, что у меня есть! Сейчас такое покажу! Это же Дикси! Вау! А знаешь, что она умеет? Сейчас покажу! Экстренный выпуск новостей. Мама, послушай! Что послушать? Громче телевизор сделать? Смотри! Громче сделаем! Внимание, внимание! Экстренный выпуск новостей. В городе выпало аномальное количество снега. Сиреноголовые превращаются в снегоголовых. Будьте осторожны, выходя на улицу. Опять сиреноголовые вернулись? Здесь их точно нет! Можно спокойно идти гулять! Говорят, снег выпал. Пошли посмотрим в окно? Да. Идем. Столько снега выпало! Идем на санках кататься! Да, санки берем! Санки берем! И берем снежколет! Идем гулять! Да! Пошли! Поехали! Полина! Убегаем! Сиреноголовые! Сиреноголовые! На санках! Быстро, быстро! Уже близко! О, и дедя! Что, Полин? Снежколет! Точно, снежколет! Будем защищаться! Точно, вот он! Смотри, они все снегоголовые стали! Ой, кажется,
еще больше! Санки! Прыгай! Бежим! Он что-то хочет сказать! Они разговаривают! Друзья, стойте, стойте! Я хочу с вами покататься! Не бойтесь! Давайте дружить вместе! Ну что, поверим им? Берем снегоголовых и сиреноголовых гулять с нами? Да! Ну что ж, давайте с нами, друзья! Ура! Сегодня Новый год! Полетели! Почистила? Да. Мам, ты слышишь? Марин, а кто там окно стучит? Пошли посмотрим. Марин, голубка прилетела. Весточку принесла. Там письмо? Давай посмотрим, что там. Найдите подарок под елкой и спасите сиреноголовых. Полин, о чем это они? Непонятно. Полёха идет спать. Ну пошли посмотрим, что там. Какие сиреноголовые? О чем они? Смотри, это же яйца сиреноголовых. Малыши. Они только вылупились. Нет, прекрасно, они же малыши. Только родились. Маленькие. Идите к нам. Полина, вы должны их вернуть домой. Они же совсем малыши, ходят к маме. Да. Запрыгивайте. Теперь они в безопасности. Не волнуйтесь, вы вернетесь домой. Идея. Точно, я знаю, как их вернуть домой. Никого. Где у нас сиреноголовые? Я точно получу вознаграждение. Сиреноголовые будут мои!